Меня зовут, Артем, меня зовут Артем, я даничанин из Киева. Меня Степан. Откуда вы Степан? Челябинская же сказал, вы не слышали? Ну, оно обрывает периодически. С Челябинской области, я понял. О чем здесь разговариваете? Ну, я не зря только зашел, думаю, сейчас пообщаться. С ребенком погулял, вот сейчас зашел в чату Вышел на балкон покурить. Что Нет. Завяжется такая. А кого вы поставили в поиске? Какую страну? Повторите, интернет пропал. Какую страну вы поставили в поиске? Все страны. Ну, я Казахстан, там выкидывается, там много чего. Ну вы, ли, вы не можете поставить э, к, отдельно там Казахстану. Все страны, либо же какую-то конкретную. Все страны. Ну да, планета такая, шарик. Я понял. А вы знаете другие языки, кроме русского? Казахский, татарский. Вы один из немногих россиян, которые знают другие еще языки. В основном ру, ру, да, русский. Не, ну если вы казахский знаете, то вы тюркскую группу много понимаете. Много понимаете кого. Так ну что ладно, там... давайте там знание языка. Можно Да, не ну просто интересно. Могу попробовать, постуковать. это ну, уже тяжко будет для вас. А, давайте по так. Трешечки. Давайте по трешечке. Давайте поговорим об отношениях стран моей собеседника. Ну, то есть вашей и моей. Ну, давайте попробуем. Я не знаю, что... Я ну, нормально отношусь как к стране. Ну, вот ваше личное мнение, почему а... Россия напала на Украину? А потому что правительство хреновое. Где? Мы, чисто мое мнение. Ваше в нашей стране хреновое правительство это позволило вам Напасть на нас. Вопрос в другом. У нас с момента, как вы напали на нас, у нас сменилось не одно правительство. Ну Да, я согласен. Здесь страна, есть правительство, есть нас. есть. Бля. Ну Это вот вы, вы в четырнадцатом году на нас напали. У нас были правительства э, Яценюка, правительство. Шмыгаля, правительство, сейчас Шмагаля, правительство этого Гуройсмана, еще большое количество разных там было промежуточных, да? Четыр а, я думаю, на вас не нападали. Да, а что, что происходило? Что, что, что происходило в Крыму? Как ваши российские военные блокировали украинские войска? Это не было нападения? Правила, сесцессия. Еще раз. Произошла сексессия. Сначала произошла оккупация. Никто ни на кого не нападал. Про, произошла оккупация. Нападал? Посмотрите, э, посмотрите резолюцию 3314 ООН, которая четко описано, что такое агрессия одной страны против другой. И там четко описано, что э, вот любые все эти действия являются агрессией одной страны против другой. И там как раз э, и вопрос... блокирование ага. флота нашего украинского в бухте Донузлав подпадает под эту статью. И блокирование вашими войсками наших войск, это тоже подпадает под эту статью. И там есть еще один пункт, что никакие соображения, будь то там э, экономические, политические, либо какие-то другие, не могут быть оправданием агрессии. Тогда вопрос такой, ладно, напали, давайте по вашему мнению, напали. А почему-то тогда на Крым не поехали воевать. А у нас тогда армии не было. Там же много частей. А, не было тогда, да. Да, ну, у что, нас на, бо... на Боеспособных, там, так, да. Б... Боеспособных у нас практически не было. А Донбасс произошел чуть позже. Сначала вы захватили Крым, потом начали. Донецкий и Луганский это все. Нет, я, я не говорю, что чуть позже, что произошло. Имеется в виду, что потом. Почему вы не пошли на Крым в первую очередь, а пошли на... Потому что у вас, там, к... была, у вас там группировка была больше 40 тысяч человек. 40 тысяч человек воен... ну, полностью, полностью экипированные, а у нас, у нас, у нас, у нас во, во, военной армии было очень мало, ну вот именно боеспособной армии было мало и ну, э, и, лучше, и э, что лучше ты что лучше направить ну, это понятно, да? лучше, лучше направить на границу с россией потому что если россия захватила крым то есть очень большая вероятность того что россия попытается захватить к, к Донецк, луганск харьков что она и пыталась сделать в харькове правда вашим вот этим типа типа добровольцам быстренько дали звездюлей скажем так а вот в Донецке и не успели дать. Ну, вот видите, ну, не успели, не успели. Что теперь поделаешь? Вот видите, то, что сейчас происходит, то и происходит. Не успели, не успели. Ну, так это ваше вино. Как говорится, дело сильного. Давайте так. <связано> вот, Право прав, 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 <связано> сильного. А если к вам сосед более сильный, чем вы, придет и скажет, знаешь что, вот теперь пол, пол <Субтитры> <связано> твоего это, дома это мое. Пол твоего дома это, это мое. Это, это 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 хорошее сравнение. Пол твоего дома теперь мои. Все, иди нахер теперь, да? Это хреновое Это нормальное сравнение. Нет, кстати, это это, говорю, это, сра это хорошее, сравнение это хорошее. Это, это очень хорошее сравнение для вас, потому что вы тупеньки не понимаете по-другому. Если вам вот на пальцах уже объясняешь, тогда вы понимаете. Хорошо. А ну, в Германии, в Норвегии происходит то, вот именно один в один то, что вы сейчас сказали. А, <как> прям происходит что в Германии? В танцы в дом. Ну, и, и полиция даже не имеет права их оттуда вытащить из этого дома, даже если есть хозяин. И еще бывает арестовывают хозяина этого дома за то, что он пытается их выдворить. Ну, вы не знаете, да, как да? там. Вы не знаете, как там происходит. Во-первых, а в, Нор... Нор... в... в Норвегии. В... в Норвегии и в Германии такого не происходит. В Норвегии, особенно в Германии, вот как раз э, оккупантов, ну это называется окку, оккупант, э, именно дома. Вот как раз полиция не э, может хозяина арестовать, если он самосудом поп попробует заниматься. А так полиция выселит. Не волнуйтесь, то все законно. Он, он сам вызвал полицию, вызвал полицию, а полиция его заткнула и увидела. Нормально, круто. Вот это классно, вот Мне нет. так нравится слушать вот этих мифических друзей, которые якобы там есть, и которые рассказывают о том, что вот э, это, ну, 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 ну блин, а, ладно, все, нахер, я не могу. Это, это, это же ну, настолько тупо. Ай, а есть такая проблема в Испании, в Испании, в Португалии, мабуть быть, теж. Проблема купасів. Коли заїжджають в пустий будинок, в пусту квартиру, але там вони теж намагаються зараз спростити законодавство, Бо там ліберальне законодавство, ти не можеш там, скажімо так, силоміць, силоміць їх вигнати, тому там. Сквотери, да, Ервінером сквотери. Питання в тому, що в як я знаю, в Німеччині це вирішується доволі швидко. В Норвегії, я думаю, теж буде вирішуватись більш-менш швидко. В странах Середземної, якраз там близько до Середземки, там трошки інше законодавство. законодавство, воно більш ліберальне. Друзі, так, нагадую, у нас є збір. Годинка прийшла, можна вже нагадати. У нас є збір. На третю окрему штурмову бригаду. Хлопцям ПНБ повинні купити там, монокуляри, бінокуляри. Цей збір не тільки збір, а ще й розіграш. Ви можете в розіграші виграти ось цей чудовий прапор з підписами хлопців, які того підрозділа, якому ми збираємо. Плюс у нас будуть ще два прапори, які йдуть мені від інших хлопців, які вже там. Щось ми купляли і вони нам присилають з подяками, з підписом пропар. Також будуть в розіграші такі чудові браслети, от такі, такі от браслети, які роблять ваш покірний слуга. Це я думаю, це я, я такі речі продаю. Ну, для вас я спеціально роблю такі браслети і брилоки. Щось подібне. Як вам такий брелок? Або такий. Браслети такі. От все це буде на розіграшу. А буде ще такий браслет. З мьольнером. Це для шанувальників таких. Або такий браслет, брелок. Все це буде в розіграшу. Там близько 100 подарунків там ще будуть інші те, що скажімо так, речі, які ще до мене не дійшли, але будуть. Нам потрібно зібрати для хлопців там, 150 тисяч. Доєднуйтесь, всі, хто може або по QR-коду банки, або ось бачите тут посилання на карту допомоги нашим захисникам, або якщо ви за кордоном на PayPal, на PayPal кратно 5 доларів 5 євро, а на картку або на банку кратно 100 гривень. Це ви можете кожна 100 гривень, кожне 100 гривень або 5 доларів, 5 євро це один шанс на виграш якогось з призів. Призів буде дуже багато. Там більше, ну фактично, як рахувати разом з програмою, то більше 100 приз подарунків для вас з призів. Тому я вважаю, що це буде дуже приємно і для вас, і для мене. Бо я тоді зможу зібрати хлопцям на ПНБшки, купити їм, передати і бути задоволеним. Бо це най, ну, найліпше для мене задоволення, коли я щось хлопцям передаю, і вони ви, ви б бачили їх очі. Вони такі благодарні, такі задоволені цим. Тому приєднуйтесь. Нагадую, що навіть якщо у вас немає 100 гривень, якщо ви будете можете задонатити 10 20, 50 гривень, це теж буде. Я думаю, що я якісь там. на большой розыгрыш для люд таких людей э, тоже сделаю, для того, чтобы э, было приятно. На жаль, прапор не зможу, але, але подумаю. Меня зовут Артем, я донечанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Я Андрей из Новосибирска. О чем здесь разговариваете, Андрей? Война. Давайте поговорим. Есть вопросы к украинцам. Да, конечно. Слушай. У меня один вопрос. С чьей стороны агрессия началась? С чьей стороны со что? Со стороны Украины или со стороны России? Агрессия, агрессия. Знаете, со... что такое? Со стороны России. А? Со стороны России агрессия. Какого числа и в каком году? Ну, как минимум, ночь 26 на 27 февраля 2014 года. Как минимум. А так 20 числа так февраля. Боевых де... Подождите, не перебивайте. Так, а... так а боевых действий не было. Были? Ты... Что такое боевые действия? Где? Что такое боевые действия? Да. Это когда стреляют по, по мирным людям. Это террористические а -а -а. действия по мирным людям Гертин Русский... кто был такой? Кто такой Гертин был? Боевые действия и террористические действия это разные вещи. Вы говорите, э, стреляли по мирным людям. Это так террористические действия. А по. Э, это террористические? Бо... Да. Так было. Стрелять по мирным это терроризм. Вы не знали об этом? Какое? Где терроризм? Так боевые действия были в Крыму. Боевые в Крыму? действия. Были? Прич... Боевые? Причем здесь стрельба по мирным Вопрос. жителям. Были. Нет. Боевые были, действия были. Были убиты два украинских военных. Российскими а? военными. А? Не, но ну были, были боевые действия между Россией и Украиной. Я же сказал. Российскими военными были и убиты я два читал. украинских военных. Я, я это читал. Кто убил? Российские военные. И где, мне это, и где мне это узнать? Так, мне... так ты ж читал. Иса, их же военно, во, это... Так ты же читал. Военные русские убили. Где я читал? А? Забейте! Забейте! В Википедии, кто убил двух Где я могу это прочитать? Я пер... Пер... самое смешное, что сам перед этим сказал, так я же читал. Так ты читал или нет? Ты определись. Забить. Забить. Что забить? забить. Кто, Росси... кто убил Росси... России, Российским военным. военным был убит украинский военный. Это известно уже. Даже там названы, названы фамилии. Одного военного убили. На посту он стоял э, э, этот, господи пу, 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 не... пункт э, гидролокации. Или как он там называется правильно? картографический пункт вот там был убит на вышке человек да дедушка ты таблеточку синенькую либо зелененькую выпил потому что у тебя похоже это, провалы в памяти при том кратко краткосрочные сказал одно и буквально через 30 секунд ты себе противоречишь ладно иди лечись